В нашем саду очень много всякого инструмента было. Вот, различные мы, китайских уже даже несколько штук выкинули, откровенно китайских. Вот. Сейчас в нашем огороде старый советский секатор, еще пока в эксплуатации. Но уже он себя изжил, можно сказать, выработал свой ресурс. И в этом году мы приобрели, спасибо Центру природного земледелия «Сияние», у них приобрели вот такой вот инструмент. Инструмент оказался отечественный, вот Центр инструмент. Вот. В работе себя показал он очень хорошо. Вот я сделал срез, вырезал ветку смородины старую, вот такого диаметра, примерно сантиметра 1,5. Сейчас я вам продемонстрирую, как идет рез, качество реза. Механизм храповый, поэтому усилия незначительные приходится мне прикладывать, чтобы перерезать вот такую ветку. Как видите, срез качественный, кору не заминает. Вот. То есть я очень доволен. Вот такой толщины. Легко. Вот эта ветка яблони. Она уже достаточно сухая. Сухую ветку всегда тяжело резать. Сантиметров 1,5, где-то 15 миллиметров диаметр ветки. И я сейчас все очень легко, сушняк прорезается. Обычным секатором это сделать очень сложно. Приходится прикладывать значительные усилия. А такие ветки даже и выпиливать. Ну а ножовкой сложно, это не очень качественно получается. Замечательно. Заводи. Ага. Вот так получается. Вот так, да? Что сделаешь? Да, эх, раз, да еще раз, Ну, да еще много, ай, много раз, да еще раз.